Итак, друзья, всех приветствую. У нас воздушное отопление от Камина, разводка сотой трубой. Это у нас Алюцинк Люксембург. Он идеально подходит для таких вот моментов. Из нержавейки делать такие детали очень дорого. А цинкованная сталь, она при нагревании может выделять негативные моменты. Напомню, оцинковка выдерживает 140 градусов, а алюцинк 315 градусов. Так, и вот такая у нас схемка, я думаю, чтобы было понятно заказчику. По первой нашей схеме у нас вот такая картинка, это я в миллиметрах 1500-500, а значит запоминаем, здесь два патрубка 630-620, здесь 405, это все в миллиметрах. То есть вот так вот, 630 и 620 мы патрубки соединяем, потом колено, как всегда я делаю колено, 2 стакана, 2 сегмента. Швы на короткой стороне. Тут я даю дополнительные патрубки для прохода сквозь стену. Их будет 4 штучки. Ну, в общей. Здесь в данном случае их 2. Один одевается на тройник, второй на колено. И здесь, чтобы поймать дальше наши размеры, то есть 500 до оси, у нас патрубок 405 миллиметров. Так, вот такая первая у нас картинка. Идем мы по ходу воздуха, то есть у нас все стыки идут вот так, вот куда движется воздух, то есть так мы и собираем все. Все идет по ходу воздуха. Сейчас покажу. Вот она стыковка будет. Я дам пленочку. Чтобы в комплекте кину пленку, чтобы вот тут вот не надо сверлить, мы накладываем пленочку. Вот так вот мы наложим пленку. Это будет нормально, чтобы не сверлить ни саморезами, ни заклепками, не дырявить. Так, теперь вот самая сложная схема. Схема номер 2 ее назовем, но разберем пока вместе по участкам. Вот этот, например, участок, где у нас тройник, колено и 1700 между ними. То есть получается у нас колено, патрубок прохода сквозь стену. Я его даю чуть длиннее, если что, заказчик там подрегулирует или расстоянием от стенки, или в крайнем случае его можно подрезать. Потом у нас, чтобы вышло 741 патрубок и 742 патрубок. И также патрубок сквозь стену здесь тоже даю. Теперь разберем вот этот узел. Вот у нас тройник. Это вход оттуда от камина будет. И тройник вот этот. Между ними метр. Значит, здесь будет патрубок 750 миллиметров. Вот эта картинка. И вот этот патрубок. Вот это колено и вот это колено. Так, вот эта схема в конце. Здесь у нас патрубок 700 миллиметров. Вот на столе у меня. Я отмечаю как 700 миллиметров. На этом участке я даю патрубок 900 миллиметров. Вот здесь есть колено, и у заказчика есть колено под 45. Я здесь дам телескопическую трубу. Ну, может, и угадаем с размерчиком. Вот колено 45. И труба телескопичка, может как раз и угадается наверняка тот размер. Здесь большой разъезд. Также в комплекте дам вот такие всевозможные всякие стыковочные патрубки. Они могут пригодиться при стыковке. Может где-то там немножко дорастить. То есть вот такие вот стыковочные. И здесь проклеиваем все ленточкой. Шов ко шву. Вот такая вот. Но как всегда в результате монтажа может чего-то там вдруг не хватит. Тогда я всегда на связи. Смогу что-то сделать четко под размер и отправить